У вас є блоги, там доволі часто побутують абсолютно різні думки. Зрештою, чи цікавилися там, на певні пости? Не за блоги ніколи. Только за коментарі, де є угроза, там, що чоловік пише, що там взорву, як недавно було. человек угрожал взорвать офис правого сектора, то есть, ну, Не знаю, админти... где он находится. Нет, может, это знает, ну, все говорят, что все знают, где он находится, там, это, насколько я знаю, несколько месяцев назад это была квартира в жилом доме на Градецком. Нам звонили жители этого дома и жаловались, что, говорит, здесь какое-то ограбление происходит, постоянно люди в масках приезжают на, там, на этом, на, на микроавтобусе да на каких-то активках вот то есть мы имели общение с Представителем правого сектора это Максим Коношевич, Конечно, который просил потом и адрес убрать, и статьи, и так далее. Люди очень возмущаются, что в жилом доме есть такое формирование радикально, Потому что, действительно, если кто-то захочет там что-то взорвать, то пострадают еще и же, я считаю, что им не место в жилом доме. То есть ты поддерживаешь Думку людей, в своем плане? Да, так? насчет этого, да. То есть любые политические партии, там еще что-то, какие-то организации, даже начинают кошечек и собачек, им не место в жилом доме, я считаю.